На протяжении тысячелетий индийские и китайские целители используют имбирь в лечении кашля. Он обладает множеством полезных компонентов, таких как йод, селен, цинк, медь, магний и другие микроэлементы, органические кислоты, полисахариды и эфирные масла. Его отхаркивающие бактерицидные и жаропонижающие свойства делают его полезным при лечении различных респираторных заболеваний, включая бронхит, ларингит и фарингит. Самое лучшее в имбире – это малое количество противопоказаний и возможность сочетания с другими лекарствами или добавками. Доказано, что корень имбиря отлично помогает иммунной системе и действует как средство от кашля, связанного с вирусными респираторными заболеваниями. Его согревающий эффект помогает предотвратить переохлаждение в холодные месяцы, усиливая защитные механизмы организма против различных видов инфекции. Часто советуют пить горячий имбирный чай с медом и лимоном для облегчения кашля, а с влажным кашлем можно справиться с помощью имбирного молока. Перед тем, как продолжить, позвольте напомнить, на канале вы можете найти много полезных видео, поэтому приглашаю подписаться и нажать колокольчик, чтобы не пропускать новые выпуски. Прежде чем использовать имбирь для успокоения кашля, свежие корни необходимо предварительно обработать, погрузив в воду на несколько часов, чтобы удалить различные химикаты, которые часто используются при выращивании, чтобы защитить растения от жучков и болезней. Перед тем, как впервые применять имбирь для избавления от кашля, необходимо провести тест на наличие аллергии, употребив небольшой кусочек очищенного корня. Для лечебных целей используются свежие корни имбиря, поскольку концентрация минералов, микроэлементов и полезных веществ в них является наиболее высокой. Смотрите это видео до конца, мы поделимся секретами, которые помогут вам выбрать качественный имбирь, который будет обладать целебными свойствами. Имбирный чай – это простое решение, которое поможет избавиться от кашля и разжижить слизь. Приготовить его проще простого, используя классический рецепт. Этот напиток также можно использовать для успокоения больного горла, для чего вам понадобится зеленый чай. Наполните термос водой не горячее 75-80 градусов. Добавьте 2 чайные ложки чая, 1 ложку меда и не менее 2 см свежего тертого корня имбиря. Оставьте смесь настаиваться на 15-20 минут и употребляйте ее небольшими порциями в течение дня. В профилактических целях полезен отвар сушеного корня имбиря. Для его приготовления просто соедините 2 чайные ложки порошка с 250 мл горячей воды и кипятите на медленном огне в течение 15 минут. После остывания отвар можно использовать для полоскания горла 3 раза в день. При желании в смесь можно добавить другие лечебные травы и растения, например, ромашку или мяту. Для тех, кто страдает хронической формой заболевания, очень полезным может оказаться чай из имбиря и лимона с медом. Нарежьте 5 граммов корня на мелкие кусочки. Положите их в заварочный чайник и добавьте 1-2 дольки лимона. Залейте смесь кипятком и дайте настояться в течение 5 минут. После чего добавьте мед по вкусу. Рекомендуется принимать этот напиток 3-4 раза в день после еды и обязательно выпить лечебный чай вечером. Тяжелый бронхит быстрее пройдет, если пить чай, приготовленный следующим способом. Смешайте в небольшой кастрюле зеленый или черный чай с 2 гвоздиками, 2 чайными ложками тертого имбиря и 2 зернами кардамона. Кипятите 20 минут. Затем снимите с огня, дайте немного остыть и процедите, после чего пейте в теплом виде. Свежий сок также может помочь облегчить симптомы. Начните с 6 капель на 100 мл воды в первый день. Затем постепенно увеличивайте до 30 капель по мере необходимости. Отличным способом лечения бронхита является компресс из корня имбиря. Процесс довольно прост. Сначала натрите имбирь на терке, а затем смешайте его с чем-то, что послужит основой, например, с жиром.
После этого выложите смесь на марлю и придайте ей форму лепешки. Положите ее на спину ниже правой лопатки, а также на грудь, но ни в коем случае не в области сердца. По истечении 10-15 минут смените место. Когда закончите, сотрите остатки средства с кожи влажным полотенцем и вытрите насухо. После этого завернитесь в одеяло для дополнительного тепла. Чтобы сделать ингаляции с имбирем еще более эффективными, перед использованием смешайте 200 граммов натертого корня вместе с цедрой лимона. Залейте смесь горячей водой. Затем наклонитесь над миской, накрыв голову полотенцем, и глубоко вдыхайте в течение 3-4 минут. После этого выпейте немного имбирного чая для дальнейшего оздоровительного эффекта. Употребление смеси имбиря, молока, меда и куркумы может стать эффективным средством от заложенности груди и кашля. Рекомендуется принимать этот напиток не менее 3-4 раз в день, чтобы добиться желаемых результатов, уменьшить силу кашля и вывести мокроту. В противном случае эффективность будет снижена. Друзья, будем вам благодарны, если вы поделитесь своим опытом применения имбиря в лечебных целях в комментариях. А сейчас о противопоказаниях к применению. Корень имбиря от кашля – отличное натуральное средство с небольшим количеством побочных эффектов. Тем не менее, у него есть определенные противопоказания. В терапевтических целях его не рекомендуется использовать тем, кто страдает колитом, язвой кишечника или хроническим гастритом. Кроме того, следует соблюдать осторожность при использовании корня имбиря, если у вас имеются следующие заболевания и проблемы со здоровьем: прединсультное или прединфарктное состояние, гипертония, ишемия, высокая температура тела. Женщинам на поздних триместрах беременности и в период кормления грудью, а также лицам с аллергическими реакциями и индивидуальной непереносимостью имбиря необходимо отказаться от использования корня имбиря. Кожица молодого корня должна быть ровной, без бугорков и повреждений, а классический цвет бежево-золотистый. Состаренный имбирь можно определить по большому количеству глазков на нем, а поверхность не будет выглядеть гладкой. Старый корень, как правило, намного легче молодого, что свидетельствует о том, что внутри него осталось мало полезного сока. Свежий корень имеет свойство быстро стареть, даже при хранении в холодильнике. Поэтому предпочтительнее покупать столько продукта, сколько вы можете употребить. Например, одного небольшого корня хватит на 4-5 дней. Очищайте только то количество, которое можно использовать за один раз, поскольку снимать кожицу с целого корня не рекомендуется, так как это приводит к потере полезных элементов. Некоторые советуют натереть его на терке, но лучше всего разрезать его на кусочки ножом, чтобы весь сок остался внутри, обеспечивая полезные свойства при употреблении. Если вам было интересно и в этом видео вы узнали что-то новое и познавательное для себя, то ставьте лайк и делитесь им с друзьями и родными. Проявляйте заботу о себе и будете здоровы! Помните, что любое народное лечение стоит сначала обсудить со своим лечащим врачом. С вами был канал «Твое здоровье».